Будемо говорити про лікування і про ліки, і от перед тим як розпочати розмову із гостем, це Дмитро Шерембей, голова правління благодійного фонду пацієнти України, він на скайп зв'язку зі студією. Я хочу просто е, коротку інформацію надати. Власник фармацевтичної компанії в Сполучених Штатах Америки підняв ціну на препарат для вілоінфікованих на 5,5 тисяч відсотків. Раніше цей препарат коштував одна пігулка 13,5 доларів. А коли цей молодий Бізнесмен придбав компанію, то він підняв вартість ліків до 750 доларів. І як пояснив цей бізнесмен, ліки, які виробляють із 1953 року, потребують доопрацювання, а значить, вимагають проведення дорогих досліджень. І бізнесмен зазначив, що він лише підняв вартість на 4 тисячі відсотків, а не на 5,5, як пишуть змі. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрый вечер. Вот я э, как раз э, э, рассказывала про леки. Какая ситуация в Украине с леками и с вартистью этих леки. Учимают все пациенты. Чего выполняется э, право наших пациентов, записанных в Конституции, на э, лечение? Ну, конечно же, очевидно, абсолютно для всех, что никакого права на доступ к лечению, независимо от заболевания, в Украине, в общем-то, нет. И мы не можем это право реализовать. Ни в онкологии ни в редких заболеваниях, ни в инфекционных заболеваниях, ни для людей, которые живут с вирусом иммунодефицита, к сожалению, все государственные программы в Украине находятся в дефицитном состоянии. У нас для этого, в общем-то, простой дианс. Политически в Украине не созрела ответственность бороться за каждую жизнь человека, независимо от того, какой у них болезнь. В Украине есть деньги для того, чтобы обеспечить всех лекарствами, чтобы люди не продавали квартиры. В Украине достаточно ресурсов для того, чтобы мы пришли в больницу, получили необходимые нам медикаменты и жили. Но, к сожалению, недостаточно политической воли, которая бы превратилась бы в достаточное количество финансов, которые выделяет государство, а в конечном счете в таблетки. Это проблема и болезнь, которой политика в Украине страдает все время независимости. Вся политическая воля має ты вид министра охраны здоровья или от президента? Ну, конечно же, президент, кабинет министров, министр здравоохранения, это в конечном счете уже реализатор этой воли, кабинет министров является основополагающим в этом процессе, а еще, точнее, это министерство финансов, которое ежегодно обрезает все программы лечения, некоторые и на 80%, и вот программу для людей, живущих с вирусом иммунодефицита, тех людей, которые живут с ВИЧ, по сути, на следующий год Министерство финансов хочет профинансировать на 40%. Это эпидемия в стране. Так вот, ключевым органом в этом всем процессе является Министерство финансов, которое для нас по непонятной формуле принимает решение, вот эти 60% умрет, а вот эти 40% будут жить. Мы хотим до сегодняшнего дня узнать, на чем основывается их расчет выбора, чтобы их взять из этого Министерства. Привезти в лікарню, щоб вони бачили тих людей, які помруть в цьому по за причиною їхньої безграмотної політики. Я тоді не дуже розумію, чому у нас от на рівні держави всі мовчать, ви, я знаю, постійно говорите про це, проводите акції, але, здається, ви стукаєте в закриті двері. Ну, по одній простій причині. Давайте точно відповідемо на питання, де лечаться всі депутати і діти депутатів. 90%, это не, 90 это не в Украине. Все представители Кабинета министров, их дети, их близкие, они лечатся в коммерческих клиниках, либо не в Украине. Так вот, если бы законом их заставить ходить в районные больницы и получать те лекарства, которые выдают только в больнице, они бы поняли, в каком положении все мы находимся. Они молчат по одной простой причине. Эта проблема их не касается. Эта проблема касается только нас. И только мы боремся за то, чтобы эту проблему решить. А можливо її якимось чином вирішити? Зараз ми говоримо багато про реформи, що Україна там проводить, має робити це і так далі. Які реформи мають бути можливо в системі охорони здоров'я? Можливо, потрібно повністю все з ніг на голову перевернути перше, що зараз має зробити міністерство здравоохраніння 19 державних програм. Це анкологія взросла, детська, сахарне діабету, трує заболівання. Це ті лікарства, які должны видаватися бесплатно в больницах Министерство здравоохранения эти медикаменты должно купить через неприбыльные международные организации. Таким образом, Министерство здравоохранения сэкономит 1 миллиард 700 миллионов и дополнительно купит медикаментов еще больше. Это для них принципиальная задача, которую они должны выполнить в этом месяце, которую, к сожалению, саботируют и в течение полугода всячески пытаются завалить. Вторая задача, которая важна уже для Кабинета министров. Впервые на 2016 год забюджетировать для украинцев в всего на 5 миллиардов 800 миллионов. Это не катастрофические деньги. Тот объем медикаментов, который даст как минимум возможность пенсионерам, детям и людям, которые крайне необходимы эти медикаменты, выжить в следующем году. Вот эти две задачи, если это выполнит правительство, которое сейчас оно в формате существует, им уже за это можно дать медаль. Хотя на самом деле это их обязанность. Нас обеспечить конституционными медикаментами, которые нам принадлежат, не правительству, а больным людям и гражданам Украины. Вы уверены, что эти гроши есть? А, конечно же, я не только уверен в том, что они есть, я знаю, что они есть. Правительство Украины только на грамоты, только на одни грамоты, которые они хотят напечатать и выпустить в следующем году, бюджетирует 300 миллионов гривен я их официально информирую. Грамотами детей не вылечишь. И те, которые хотят получать грамоты, пускай отложат свои награды на 2018 год. Грамоту на стенку не надо вешать. За эти деньги надо купить медикаменты. Это всего лишь одна статья расходов, которую можно обнулить. Вторая статья расходов – это все привилегированные больницы для чиновников. Феофания и все остальные, которые стоят на самом деле сотни миллионов гривен. Обнулить эти больницы – І ці деньги запустить в программу лечения просто для людей? Депутатам можна ходити в коммерческие больницы з нормальними зарплатами, нормально обслуживаться, в тому числі і всьому правительству України. Только на тих статтях ми вже увеличим программу лечения. Якщо ну в принципі ми з вами розуміємо, ми реалісти, так що наступного року може не бути цих сум закладено в бюджет, що тоді очікує нас? Но я вам скажу, как представители пациентского движения в Украине. В общем-то, мы устали быть заложниками людей, которые так, ну как это сказать, по-хамски относятся к нашей жизни, к жизни тех людей, которых мы любим. Мы их просто вот информируем сразу. В этом месяце бюджетируется 2016 год. В этом году, до сегодняшнего дня, не куплены медикаменты для миллионов украинцев. Не начаты международные закупки, заблокированы регионально. Если, не дай бог, у них хватит ума лишить нас возможности жить. Мы сделаем все, чтобы они больше никогда в жизни не прикасались к инструментам управления людьми и забыли дорогу во власть. По одной простой причине. Для нас это не вопрос, симпатичны нам эти политики или не симпатичны. Для нас это вопрос конкретного выживания. Если у нас нет этих медикаментов, мы умираем. У нас нет другого варианта. Нам нужны те главы Кабинета министров, І ті глави Міністерства для яких житть чоловіка є пріоритетом номер ді, Дмитре. Дякую вам дуже дякую за э, цю розмову. Я насправді сподіваюся, що, хоча б частково дослухається, тому що насправді наше здоров'я це найважливіше. І э, Чим більше українців, тим краще. Це був Дмитро Шерембей, голова правління благодійного фонду пацієнти України. Говорили ми про те, чи виконується в Україні на сьогоднішній день право на лікування.